нашем мире нигде нет здоровых людей. Каждый хоть на процент с юных лет пациент. Значит, надо лечить, значит, будут врачи продлевать без конца жизнь телам и сердцам. Не кляните судьбу, не рубите с плеча, принимая за кару боль. Обратитесь к врачам, обратитесь к врачам, мы пропишем свою любовь. Всем доброе утро! Мы продолжаем эстафету утреннего телеканала «Настроение» на канале ТВ-центр и надеемся, что вы уже окончательно проснулись. Каждую ночь, доктор, мне снится один и тот же сон. Передо мной дверь с надписью, я ее толкаю, но никак не могу открыть. А что написано на двери? На себя. Вы слышали когда-нибудь, как могут храпеть люди? А вы сами храпите? Но наверняка вы можете и не знать о том, что вас мучает, беспокоит храп. Потому что об этом, как правило, узнают ваши близкие родственники и те, кто спит или находится рядом с вами в комнате. Что такое храп? Почему он развивается? И у кого, самое главное? Об этом нам расскажет врач-сомнолог, доктор медицинских наук, заведующий отделением сна клинического санатория «Барвиха» Роман Вячеславович Базунов. Встречайте. Доброе утро. Здравствуйте. Коллега, вот я не храплю, я проверял. Но я лично слышал, как могут храпеть люди. И, честно говоря, это ужасно. И мне очень сложно вообще представить, что же происходит с дыханием самого спящего, храпящего человека в этот момент. Храп может быть двоякий. Первое – это равномерный с каждым вдохом-выдохом звуковой феномен храпа. Это, можно сказать, такой неосложненный храп. Хуже ситуация, когда человек замолкает, возникает пугающая пауза, а потом громкое всхрапывание. Вот это уже большая проблема, связанная с тем, что человек не просто храпит, а дыхательные пути полностью спадаются, и возникает остановка дыхания во сне. Но чтобы наш разговор не был голословным, я предлагаю нашим зрителям послушать, что имеет в виду доктор. Вот это первый тип храпа. Да, это первый тип храпа. А бывает еще один. Первый вариант, когда человек просто храпит, без пауз. Чем он опасен? Собственно говоря, он сам по себе не очень опасен. Но хотя это уже симптом того, что дыхательные пути сузились и начали биться друг от друга. И если человек дальше будет набирать вес, если он будет продолжать курить, если, допустим, он будет продолжать употреблять алкоголь, если будут инфекции на уровне носа и глотки, то это все может прогрессировать и в итоге приводить к болезни остановок дыхания во сне, к апное сна. Скажите, каждый ли человек склонен к храпу? Хронически храпят приблизительно 30% взрослых людей. Из них болезнь остановок дыхания во сне или синдром обструктивного апноэ сна имеют порядка 5% пациентов. Поднимите руки. Кто храпит? Коллега, но преимущественно женщины подняли руку. Ну, может быть, они более сознательные, мужчины решили скрыть. Но на самом деле, пока сохранена детородная функция, то женщины храпят меньше, чем мужчины. Вот почему-то это защищает их от храпа. Роман Вячеславович, ну вот вы правильно сказали, что храпят все-таки чаще мужчины. И очень часто у них эта проблема усугубляется приемом алкоголя. Но я знаю, что многие мужчины никак не стремятся избавиться от этой напасти и считают, что избавляться от храпа, ну, им не обязательно. Вот как смотивировать мужчин и как заставить их обратиться к специалисту и избавиться от храпа? Алкоголь у храпящих дает массу проблем. Во-первых, он утяжеляет храп и утяжеляет болезнь остановок дыхания во сне, потому что этанол расслабляет мышцы, и дыхательные пути спадаются быстрее. Во-вторых, мозгу, ну, грубо говоря, наплевать, дышит человек или нет, и остановки длятся дольше. И, соответственно, человек, даже употребив небольшую дозу алкоголя, с утра встает абсолютно разбитый. И, как правило, люди с тяжелым храпом вообще говорят, что мы очень плохо переносим алкоголь. То есть, по-хорошему, нужно избавляться от приема алкоголя у пациентов с храпом и с апноэ. Что касается метода убеждения мужчины, чтобы он как-то озаботился своим храпом. Можно взять
мобильный телефон и на диктофон записать его храп. И после того, как он следующую ночь ляжет и заснет, положить возле ушка и включить. И я хочу сказать, что он тут же проснется, во-первых, и начнет говорить, что вы тут мне устроили, ужас и кошмар, да, и посоветовать ему с этим храпом поспать до утра. И я думаю, что если он, в принципе, хорошо относится к своему партнеру по кровати, жене, там, любимой и так далее, то он, наверное, задумается над тем, чтобы устранить эту проблему. Коллега, мы побывали в вашем санатории, в вашем отделении и отсняли сюжет. Давайте посмотрим на экран. Меня зовут Михаил, мне 53 года. И в последнее время, 10 лет, меня стал беспокоить храп. Раньше он был не очень сильный храп, а теперь он прерывистый и сильный. Начали жаловаться мои родственники, что им мешаю отдыхать. А еще я курил лет 30. Стаж очень большой, и поэтому проблема с легкими, проблема с сердцем, наверное, из-за курева. Я бросил курить полгода ровно, но храп ничего не изменилось. И уже начинают родственники жаловаться, чтобы я именно обратился к врачу или что-то делал. За последние 10 лет я еще и набрал, наверное, лишний вес. Килограмм на 8-10 я поправился. Но человек может еще и сам ухудшать ситуацию, если он употребляет достаточно регулярно большие дозы алкоголя, которые тоже усиливают храп, и курение тоже способствует тому, что это хроническая химическая травма дыхательных путей на уровне глотки, и, соответственно, это хроническое воспаление, отек, снижение тонуса мышц, и они быстрее суживаются, спадаются, и развивается и храп, и апноэ сна. Я очень рад тому, что у меня появилась возможность обратиться в клинику, где именно лечат от храпа. Михаил Базелев, ваш пациент, сегодня в нашей студии. Проходите к нам. Доброе утро. Доброе утро, Михаил. Михаил, вы обратились к специалисту с храпом. Да. Вы это сделали, потому что вас жена напугала, сами чего-то испугались, или потому что жизнь окружающих стала невыносимой с вашим храпом? Ну, скорее всего, что жизнь окружающих стала невыносимой, мой храп стал мешать всем. Поэтому я пришел к этому выводу, что нужно что-то делать. А как давно вы храпите? Ну, лет 10 в общей сложности. Еще, наверное, курение помогало. Иногда алкоголь лишний, может, принимал. Вот сейчас доктор наверняка вам все рассказал. Чем может грозить нелеченный храп? Конечно. Вот сигареты остались в прежнем количестве? Нет, я вообще бросил курить. Я уже не курю. Роман Вячеславович, Так вы еще, по-моему, до того бросили До того, да, я до... Да, до прихода к нам бросил Я- курить. Роман Вячеславович, где грань между опасным храпом и менее опасным? Ну, прежде всего, это анамнез, собранный у пациента. Если человек говорит, что я храплю, но при этом высыпаюсь и с утра встаю бодрый, свежий, отдохнувший, а мне жена только толкает в бок, то чаще всего это неосложненный храп. А если человек говорит, что я всю ночь как будто работаю, у меня тяжелый беспокойный сон, я 3-4-5 раз хожу помочиться в туалет, я встаю с утра с повышенным артериальным давлением и с головной болью, и днем меня мучительная сонливость беспокоит, вот это очень важные симптомы, которые могут говорить, что храп – это тоже признак уже болезни, болезни остановок дыхания во сне. Коллеги, но ведь храпят не только взрослые. Дети ведь тоже храпят. И у детей это часто обусловлено тем, что у них бывает врожденное искривление носовой перегородки. Либо банальная простуда, увеличение миндалин, аденоидов. И для детей это тоже опасное состояние, потому как они не высыпаются, становятся вялыми, плохо учатся в школе. И если дети плохо спят, сон плохой. Снижается выработка соматотропного гормона. Этот гормон отвечает за рост детей. Дети просто отстают в росте. У нас есть вопрос из зала на эту тему интересную. Давайте зададим его. Девочка 11 лет сопит во сне. Не симптом ли это к будущему храпу? Я хочу сказать, что проблема детского храпа тоже очень серьезная проблема. 1% всех детей храпит, тяжело храпит, а иногда и имеет апноэ сна, то есть болезнь остановок дыхания во сне. Причем, если у взрослых это сопровождается тяжелой сонливостью, то у детей феноменом дефицита внимания и гиперактивности. Совершенно правильно вы сказали, что такие дети очень плохо учатся. То есть они не могут воспринимать школьную программу.
Иногда даже в коррекционные школы попадают из-за этого. И, конечно, надо прислушаться, как ребенок спит. Если он просто сопит, может быть, это не проблема. Но дети могут храпеть, вот конкретно храпеть, как взрослые. Иногда даже отличить этот храп невозможно от взрослого. И остановки дыхания у детей возможны. И в этой ситуации чаще всего бывает это проблемы с носовым дыханием. Действительно, это аденоиды увеличенные. Это может быть гипертрофия миндалин еще. Причем парадоксальная ситуация, что если раньше всем удаляли миндалинные аденоиды бездумно, вот сейчас у ребенка тяжелая форма апноэ, он практически не может учиться, он плохо растет, он плохо развивается, а ему не удаляют ни аденоиды, ни миндалины, говорят, перерастешь к 5, 10, 15 годам. Он, может быть, когда-нибудь и перерастет, но потеряет детство. Роман Вячеславович, в сюжете мы видели, что при обращении к вам пациента вы проводите диагностику. То есть вы замеряете, какое время человек во сне не дышит. Абсолютно правильно. Вот, предположим, если вы ставите достаточно серьезный диагноз, ночное апноэ, отсутствие дыхания, то в чем заключается лечение дальнейшее пациента? Тактика лечения зависит от сочетания причин и тяжести. Нет одного метода лечения храпа и одного метода лечения Ну апноэ. вот подушка, самый банальный вариант. Она каким-то образом может влиять на храп? Дело в том, что вот эта контурная подушка с некоторым утолщением под шеей. То есть, если мы увидим такое вот утолщение, да, вот видно. Да. Соответственно, голова должна располагаться параллельно туловищу. Если у человека большая подушка, голова согнута, дыхательные пути искривлены. Если маленькая подушка, голова назад ушла, язык завалился, соответственно, тоже плохо. И подушка позволяет сохранять правильное положение головы и уменьшать храп. Дальше, если мы продолжим про, кстати, позиционные формы храпа. Вот у нас такой обычный банальный теннисный мячик. Да? Значит, чаще всего человек спит и храпит на спине. Если мы возьмем футболочку, сзади между лопаток поместим карманчик, ну вот, можно повернуться, да? Вот так. То, соответственно, переворот на спину человека просто будет. Во-первых, это если просто человек храпит, заменяет локоть жены, которая бедная просыпается, да? Так человек сам просыпается. Если на спине у него остановки дыхания, то уж лучше пусть это разбудит мячик, и человек перевернется на бок, чем он будет лежать час на спине и за это время полчаса не дышать. Что еще порекомендую? Вот, допустим, банальное растительное масло. Особенно у курильщиков. Столовую ложку масла берем и секунд 20 полоскаем тщательно горло. Во-первых, это смывает смолы, которые там осаждаются и, соответственно, убирает химическую травму дыхательных путей. Во-вторых, это еще смазка дыхательных путей, они меньше травмируются. То есть, соответственно, просто как вечерний эмоцион пополоскать горло перед сном, что облегчит храп. Михаил, Роман Вячеславович вам рекомендовал маслом полоскать горло? Да, конечно. Вы пробовали? Конечно. Помогает? Помогает уже. Говорят, что лучше стало. Доктор, а у меня есть такой рецепт от храпа. Даже не вопрос, а рецепт. Да, рецепт. Каждый день в течение 2-3 недель нужно закапывать в нос облепиховое масло. Делать это нужно за 4 часа до сна. И совсем скоро носовое дыхание становится более свободным, и храп исчезает. Как вы относитесь? Вот как прокомментируете этот рецепт? Логика в этом абсолютно нормальная есть. Во-первых, это действительно смазка. Кстати, это облепиховое масло ведь и до глотки доходит. И эта смазка практически то, что я говорил про полоскание. То есть это в какой-то степени еще дополнительная смазка. Ну а плюс, если еще и улучшится носовое дыхание, то это тоже может облегчить храп. Единственное, я хочу сказать, что такие все профилактические методы, они помогают при неосложненном храпе. Если все-таки уже болезнь остановок дыхания во сне, то, к сожалению, они эффекта не дадут. Спасибо. То есть, резюмируя сказанное, можно сказать, что в любом случае человек должен обратиться к специалисту, и уже врач вас либо успокоит, либо назначит соответствующее лечение. Будьте здоровы и не храпите.